интересная дорога. Множество петухов. Просто тысячи петухов вокруг стоят. Это просто необыкновенная улица. Давайте прогуляемся и посмотрим. Смотрите, как интересно. Вот эти на этой стороне большие все, а на этой стороне разные, и средние, и малюсенькие совсем есть, малышки совсем. Вот такие, это у каждого какой доход, такой он может преподнести дорогой к королю. И вот они сюда подносят. Очень интересное место. Недалеко от великого храма Благодатной Победы Wat Yai Chai Mankhol находится храм Нарисуана Великого, короля Аютая. Это место редко указывается в путеводителях по Аютая, однако жителям Таиланда оно хорошо известно. Недалеко от храма Нарисуан Шрайн Темпл вы обнаружите тысячи скульптур петухов от совсем небольших до огромных размеров. Количество петухов просто невообразимое. Это нужно увидеть. Аллея с петухами протянулась на сотни метров. Петухов рядом с монументами Нарисуан Загрет вы можете встретить по всей стране, и с этим связаны исторические факты и легенды. Петушиные бои – спортивная традиция, распространенная во многих странах Азии. Бойцовые петухи славятся своей силой и храбростью. В Таиланде петушиные бои и символ петуха имеют свои глубокие корни в истории. Сегодня слон – один из самых известных символов Таиланда, но в прошлом слоны использовались в качестве грозного оружия войны. Все эти символы ведут нас в XVI век и связаны с именем короля Нарисуан, любимого монарха тайцев, известного за победу над королем Бирмы. Король Нарисуан, также Нарисуан Великий, завоеватель, король Сиама в аютайский период с 1590 по 1605 год. Он является национальным героем и одним из самых почитаемых монархов тайской истории. В годы правления Нарисуана Сиам достиг наибольших размеров в своей истории. В состав сиамского государства вошли многочисленные территории современных Мьянмы, Камбоджи и Лаоса. В истории Таиланда Нарисуан навсегда останется не только как правитель, добившийся возвращения независимости страны, и как создатель огромной империи, но и как один из величайших монархов боевых искусств. Нарисуан почитается как фактический основоположник боевого искусства муай-тай и тайского бокса. С петушиным боем, боевым петухом и именем короля Нарисуан связана легенда. В раннем возрасте принц Нарисуан был увезен из Аютая в Пегу бирманским королем. Принца удерживали заложником в Бирме в течение 9 лет. Это было сделано для того, чтобы его отец, правитель Аютая, не поднимал восстания против господства Бирмы. Там он получил военную подготовку, одну из лучших в Юго-Восточной Азии. Сохранилось предание о том, что однажды принц Нарисуан принимал участие в петушиных боях вместе с одним из бирманских принцев. И вот петух победил бирманского петуха-чемпиона.
Бирманский принц был раздражен этим и воскликнул: «Как хорош этот плененный петух!» Принц Нарисуан ответил: «Этот плененный петух может сражаться не только в азартной игре, но и отвоевать свое королевство». Это указывает на то, что принц в столь раннем возрасте осознавал себя заложником и мечтал о независимости Аютаи от Бирмы. В другой интерпретации, вместо того, чтобы принять материальное вознаграждение за победу, Нарисуан просил свободу Сиама. Является ли эта легенда правдивой или нет, это безусловно добавляет больше патриотизма в этой истории. Истории боя на слонах более 400 лет назад остается источником гордости тайцев даже сегодня. На протяжении всей истории Сиама происходили войны с Бирмой. В пятой и последней кампании наследный принц Бирмы был убит королем Нарисуаном в поединке на слонах. Это была самая известная битва, которая принесла сиамскому королю победу над бирманскими войсками. В 1592 году произошло сражение в местечке Нонг-Сараи. Это была ключевая битва между Сиамом и Бирмой этого времени. Тайцы яростно боролись против превосходящих сил противника. Однако они начали отступать и были близки к поражению. В этот момент невероятные примеры стратегии и доблести проявил король Нарисуан. Он верхом на своем королевском боевом слоне, неистово борясь с рядами вражеских солдат, искал встречи на поле сражения с бирманским кронпринцем Менчит Сра. Король и наследный принц осторожно начали битву, проверяя силы друг друга. Лучше обученный слон бирманского принца давал ему преимущество, и в какой-то момент его оружие едва не попало в шею короля. Тем не менее, Нарисуан выждал подходящий момент, и когда наследный принц стал слишком нетерпеливым и потерял бдительность, Нарисуан концом меча нанес смертельный удар и разрезал тело бирманского лидера от плеча до бедра. Поединок на слонах был настолько жестоким, что солдаты обеих армий прекратили сражаться. Поединок между Нарисуан и Менчит Сра известен как Элефант Баттл или Элефант Дуэль. Это одно из самых запоминающихся исторических событий в истории Таиланда. Святыни и статуи выдающихся монархов прежних дней разбросаны по всему Таиланду. Их статуэтки размещены на алтарях тысяч храмов и духовных святилищ. Они стали неотъемлемой частью религиозных вероучений и культовых положений в Таиланде. Статуя короля Нарисуан и его боевого слона можно найти во всех уголках. Для тайского народа король Нарисуан Великий навсегда останется героем, заслужившим почет и уважение всей нации. 18 января – День памяти короля Нарисуан, великого короля-воина. Этот день он победил бирманского кронпринца во время легендарного поединка на слонах. В современном Таиланде этот день увековечен как День королевской армии Таиланда. В этот праздник к памятнику короля
храмы привозят статуи петухов-слонов со всей страны в знак памяти и глубокого уважения.